ребят, что это может быть такое? Заменил, новое сцепление поставил, все валио, все смотрел, все наблюдал, как это. Педаль была мягкая, это десятка, 16-клапанная 2011 года. Вот. Утром сажусь, тоже нормально, ничего не скрипит. А сейчас, когда немножко поезжу, такая вот фигня происходит. Че оно скрипит, я вообще не могу понять. Я уже посмазывал все, и тросик попытался смазать, и бабышку, которая внутри там, с той стороны. Вилку тоже новую поставили. Все смазывали, втулочки. В чем причина? Из-за чего это происходит? Из-за тросика. Тросик тоже оригинальный покупал. Не знаю. Может, опять его надо менять. Я покупал перед заменой, правда. Еще на старом сцеплении. Может, я его и убил. В общем, какой-то... У меня нет слов. Очень тяжело. Во-первых, это очень напрягает мозги. Если кто знает причину вот этого вот скрипа, подскажите. Я и педаль вот эту снимал полностью. Полностью снимал, смазывал там вот эти пластиковые втулочки и все остальное. Ну это капец. Вот она не дребезжит, ничего. Машина сейчас работает. Ну вот, ну что это? Если кто знает, может поможете, скажете, расскажете, я не знаю, блин. Но это очень напрягает.